Однажды в студеную зимнюю пору сидел у окна я, смотрел сквозь стекло, гляжу, поднимаются быстренько в гору тарифы на воду, на свет, на тепло, растет в магазинах цена на продукты, на мебель, одежду, на воду и хлеб, на мясо и рыбу, на овощи, фрукты, на технику и на любой ширпотреб. Я выключил телек, чтоб свет не транжирить, свет электричество в доме храня, и газ закрутил, хоть прохладно в квартире, и кран закрутил, воду в кране ценя. И снова сижу, и смотрю я в окошко, гордясь, что живу я в великой стране, а в комнате темной я, да и кошка, и счет за услуги в пустом кошельке.